на конкурс «Дети читают стихи». Полина Чумакина, 5 лет, город Омск, детский сад номер 112. Константин Симонов, жди меня, и я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грудь желтые дожди. Жди, когда снега метут, жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда льда не нет, писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь, не желай добра. Всем, кто знает наизусть, позабыть пора. Пусть поверят сын и мать в том, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня. Выпьют горькое вино за помин души. Жди и с ними заодно.